Сказка. Журавль и цапля. Летала сова, веселая голова. Вот она летала, летала и села, да хвостиком повертела, да по сторонам посмотрела и опять полетела. Летала, летала и села, хвостиком повертела, да по сторонам посмотрела. Это присказка, сказка вся впереди. Жили-были на болоте журавль да цапля, построили себе по концам избушки. Журавлю показалось скучно жить одному, и задумал он жениться. «Дай пойду похвастаюсь, посватаюсь к цапле». Пошел журавль, тяп-тяп, 7 верст болотами сел, приходит и говорит: «Дома ли цапля?» «Дома. Выйдь за меня замуж». «Нет, журавль, не пойду я за тебя замуж. У тебя ноги долги, платье коротко. Сам худо летаешь, и кормить-то меня тебя нечем. Ступай прочь, долговязый». Журавль, как не солоно, похлебал, ушел домой. Цапля после раздумалась и сказала: «Чем жить одной, лучше пойду замуж за журавля». Приходит к журавлю и говорит: «Журавль, возьми меня замуж». «Нет, цапля, мне тебя не надо. Не хочу жениться, не беру тебя замуж, убирайся». Цапля заплакала со стыда и воротилась назад. Журавль раздумался и сказал: «Напрасно не взял за себя цаплю, ведь одному-то скучно. Пойду теперь и возьму ее замуж». Приходит и говорит: «Цапля, я вздумал на тебе жениться, пойди за меня». «Нет, журавль, не пойду за тебя замуж». Пошел журавль домой. Тут цапля раздумалась. «Зачем отказала? Что одной-то жить лучше, за журавля пойду». Приходит свататься, а журавль не хочет. Вот так-то и ходят они по сю пору один к другому свататься, да никак не женятся.